Edgar Savisaar on seoses oma kohtuasjaga andnud seni segaseid vihjeid selle kohta, kas ta sügisestel valimistel kandideerib või mitte. Et Savisaare valijate hulgas on alati olnud kõvasti venekeelset rahvast, uuris radar, kas potentsiaalsed valijad üldse teavad, et Savisaart süüdistatakse kriminaalasja raames korruptsioonis. Informeerituse tase on heitlik ning tulemused enam kui üllatavad. Вы знаете, кто такой Эдгар Савитар? Да, конечно, знаю. Это наш герой Ласнале. Он много сделал для людей. Это большой, очень хороший человек. Он märtsi viimane reede. Ласнаме центром keskpäev. Kohalike omavalitsuste valimisteni on jäänud pool aastat. Täna ei ole veel selge, kas Savisaar kandideerib Lasnamäe piirkonnas, kus ta eelmistel kohalike omavalitsuste valimistel sai ligi 40 000 häält. Sissekirjutuse järgi elas Savisaar toona Lasnamäel Urmas Sõõruma pojale kuuluvas korteris. Need on Savisaare austajad. Radar veetis kaks päeva Lasnamäe sentrumis, et aru saada, mis mulje on Savisaar venekeelsetele Eesti elanikele jätnud. Tulemused on järjepanud teie ees. Что вы знаете о уголовной деле Сависаара? Об этом впервые слышу. Если читаешь статьи, да, значит, неплохой. Неплохой, сделал очень много, сейчас больной, его надо жалеть. Вот общее такое, как бы, мнение. Andrei Kužitskin on Venemalt põgenenud ajakirjanik, kes üle aasta Eestis elanud. Radari vaatajale on ta tuttav loost, kus kõnelesime sellest, miks erudiidid Venemalt lahkuvad. Andrei tegutseb Eestis venekeele õpetajana ja ka ajakirjanikuna, kirjutades Postimehesse arvamusartikleid, mis räägivad muuhulgas ka Savisaarest. Radari palvel süüvista teemasse sügavuti ning otsis Eestis ilmuvast venekeelsest meedast välja kõik Savisaare kohta käivad artiklid. Умрет Сависаар или не умрет? Сурев. Сурев Сурев. А вас интересует здоровье Сависаара? Конечно, здоровье волнует очень. Я знаю то, что у него сейчас нет одной ноги. Ну, что у него было? Это нога ампутирована, проблема, протез сделал. Что-то с ногами проблема какая-то, по-моему. Что-то, по-моему, он в инвалидной коляске сейчас. Ну, я знаю, что у него сейчас очень плохо, он в коляске передвигается, у него немножко плохо с сердцем, немножко плохо там с диабетом, с сахаром в крови, в общем. Мне бы очень хотелось, чтобы он был здоров и продолжал свою работу. Nagu näete, on venekeelne elanikkond küllaltki hästi kursis Savisaare tervisega. Очень много внимания, конечно, уделяется вопросам здоровья Эдгара Сависаара. Как-то вы слышите новости, что там говорит об Сависааре? Ну, люди говорят очень много положительного о Сависааре. Отзываются очень тепло о нем. Venekeelse Postimehe online-väljaande peatoimetaja Olesja Lagašin aitab seda suhtumist mõista. No ütleme ausalt, et meil on keskerakondlikud kanalid, näiteks PPK või Stalitsa, kus võib olla keskerakonda kritiseeritakse natuke vähema. Selleks, et kõigest aru saada, tuleb mõista, millised meediakanalid üldse venekeelne Eesti elanikkond jälgib. Sotsioloog Aivar Voog aitab siin venelaste muljekujunduse põhjuseid näha. Добрый вечер. В эфире программа «Еврология. Балтийский путь». В студии Олег Малинин и Ольга Переповец. И сегодня в нашей программе. Venekeelset on põhi uudiste saade on see PBK Eesti uudised. Nende tõlgendus on ikkagi selline, et Savisaare suhtes on käitatud pahatahtlikult nii edasi, siis see on ka paljudel juhtudel ka kinnistunud. Aga kõige teile kanaale või smootrite? Ja smootrin. В основном российский, конечно, смотрю. ТВ на русском языке. Первый балтийский, российское телевидение.
А газеты? Газеты. А столицу приносят. Линна Лехт. Вот эти. По семье считаю, молодежь Эстонии. Это что я выписываю. Вот такие газеты читаю. Ну, а это Линна Лехт. И это столица. Зеленая там. Вот это вот, что идет. Бесплатная. Столица on Tallinna linnavalitsuse poolt välja antav leht. Linnavalitsust on juhtunud viimased 10 aastat Keskerakond. Я спрашивал своих друзей, вы знаете, да, в чем обвиняют Сависаара? Говорили, да, но там какая-то коррупция, но все воруют. Если человек у власти, то это вообще грех, если он не сворует. Ну, то есть это такая вот российская, в общем-то, ментальность, которая перенесена теперь сюда, в русскоязычное сообщество и в Эстонии. Что вы знаете об уголовной деле Сависаара? Ой, ничего. Я знаю, что он какие-то деньги как присвоил, что-то и все, а больше я ничего не знаю. Плохо знаю, но что такое там с деньгами связано. Плохо знает, да? Да, плохо знаю. Я слышала, что на него заведено дело, но мне как-то с трудом верится, что все это фактически существует против него. Я знаю, что его в хищении каких-то денег обвиняют, и я думаю, что все-таки он не виноват в этом. Конкретных фактов, которые доказывают его вину, его заинтересованность, в деле нету. Там присутствуют только косвенные факты. Все это отвалит уголовное дело. Вон, на народа берут деньги, это неправда. Я думаю, что это неправда. Olesia Lagasina tõdeb, et Vene auditooriumi korruptsiooni asjad üldse ei huvitagi. Korruptsiooni lood ei ole nagu Vene auditooriumi prioriteedi hulgas lihtsalt. Потому что разные отношения к деньгам у эстонцев и у русских. Эстонцы считают, что бюджетные деньги – это их собственные. Русские не считают, что государственные деньги – это их собственные. И поэтому, да, довольно к этому равнодушно относятся. И об этом очень мало пишут в русскоязычных медиа. Очень мало говорится о деле Сависаара. Очень много говорится в русскоязычных медиа Эстонии обо всем, что вокруг дела Сависаара. То есть о политической борьбе, как следствие вот этого уголовного дела, об отстранении Сависаара от должности мэра города Таллина, о смещении его с поста руководителя центристской партии, но сама история практически не анализируется или анализируется очень мало и не очень глубоко. И неудивительно, что многие русские жители Таллина, с кем я разговаривал, они на самом деле мало совершенно что-то знают о содержании обвинений. Ну вот, например, в эстоноязычных медиа довольно много уделяют внимания фактам. То есть подробно комментируют и юристы, и просто эксперты именно содержание самого уголовного дела. Вы знаете, что он сейчас делает? Ой, сейчас он делает. Сейчас он восстанавливает свое здоровье. Вот сейчас, как я слышала, он вроде бы занимается там у себя на хуторе или где-то он живет и лечением занимается. А что вы думаете, будет он участвовать в выборах или нет? Я думаю, что, наверное, он будет, но по состоянию здоровья, я думаю, что все-таки не будет. Вот это не могу сказать. Претендентов много. И сейчас, может быть, народ даже не столько будет голосовать за него, как раньше. Когда они должны выбирать Сависаара и Яна Томи, например, кто они выбирают, я уверен, что они выбирают Яна Томи. Подожди, мне надо.